Друзі, як починається ваш ранок, чи з кави? Так, от, наприклад, до питання кави. Вона лише бадьорить чи вона ще їй корисна? Саме цим питанням зацікавилася наша прекрасна колега Аня Ахава. Так ось. Про все це, про міфи та реальність кави розкаже вам прямо зараз. утро, мои кофейные и чайные маньяки. Сегодня в рамках акции «Я ты сможу» мы находимся в логове кофе. И Роман, основатель кофейного центра, расскажет нам о том, полезен ли кофе, вызывает ли он привыкание и сколько чашек кофе можно выпивать в день. Привет. Будем знакомиться. Будем. Мы открыли кофейный центр для того, чтобы показать всю цепочку от фермера до конечного потребителя. Для того, чтобы был зеленый склад, обжаривание, заваривание все в одном месте. Здесь у нас вынимаем гостей, здесь у нас посадка. Здесь мы храним кофе, где вы можете познакомиться с кофе из Гватемалы, Гондураса, Коламбии, Бурунди. Весь наш кофе мы упаковываем в пятислойную упаковку с обязательным клапаном. Всегда нужно хранить кофе в обжаренном зерне. В закрытой упаковке и заваривать только лишь после тогда, когда его сразу вы измельчили. После того, как вы измельчили сразу большой объем, у вас ароматические вещества все улетучиваются. И вы не получаете того, что хотели бы получить. Вот, это очень важно. Запомните это, пожалуйста. Говорят, кофе вреден. Вы, как кофейный мастер, точно должны знать, вреден ли кофе на самом деле. Если пос посмотреть, сколько количества умерших людей от кофе, сравним с холестерином, то мы поймем, что... Что это то... меньшее зло, да? Скажите, вызывает ли кофе привыкание? При чрезмерном употреблении, естественно, привыкание. Побочный эффект, это некая сонливость даже после этого. Бывает ли кофеиновое перенасыщение? Кофеин выводится примерно через 5-6 часов в организме. Поэтому всегда на утром мы хотим кофе. Снова. Потому что кофеин уже вышел. А сколько нужно выпивать кофе в день? Плюс-минус, да, чтобы не, не привыкнуть. Человеку ну, нам нужно около 6-8 миллиграмм а, на, на килограмм веса. Это для того, чтобы он чувствовал себя нормально. Есть легенда. Если женщина пьет зеленый кофе, она худеет. Это правда? Ну средства в пачке, похудея от зеленого кофе, это больше маркетинг. Легенда. Все. Перестаем пить зеленый это кофе. Это миф. миф. Я честно скажу, я пробовала. У меня дома стоит распакованная пачка, это ужасно. На вкус просто отвратительно. Как делается безкофейный кофе? Всегда была загадка. Вот есть кофейное зернышко. Как оно может стать безкофейным? А? Сейчас это новый способ, когда с помощью co 2 его, по сути, вымывают. Зеленый кофе помещают в такие ванны с водой, где на протяжении какого-то времени кофеин, но также вместе с ним вымывается и вкус. Окей, okay, если мы заварим один и тот же кофе, либо чай в разном качестве воды, мы получим абсолютно разные вкусы. Правильная вода – это залог вкусного напитка. Нам в Киеве повезло, у нас открылась кафешка «Кофейня», где есть прекрасная вода, мало того, она минерализируется, насколько я знаю, правда? Да, если вы попробуете воду, эта вода на вкус имеет сладкий привкус. Ммм, mm, очень вкусно. Я также присоединяюсь к акции «Яйца из молжи» и я рекомендую всем пить хорошую воду. Отлично. Доброе утро. Доброе утро. Це я це зможу. Щодня розповідає друзі вам, як правильно дотримуватися водного балансу вашого організму. Як це робити правильно? Приєднуйтеся ви і ви до нашої акції викладайте ваші фотографії та відео з новими вашими здобутками, новими прекрасними звичками. Більше подробиць ви знайдете на сайті safeconnection.org. В проекті. Я це зможу.